Здравствуйте, дорогие друзья, гости моего канала. Меня зовут Ирина. Всем привет из солнечного Крыма, из города Севастополя. На дворе середина декабря, а у нас на даче продолжают цвести розы. Такая красавица. Розовая роза. Ну, сирень тоже, видите, зелененькие. У нее листочки и травка зеленеет. Сейчас нарежу свежих веточек розмарина. Вот такой куст большой. Я говорю, продают, да, пакетики там чуть-чуть или несколько веточек. А вот в Крыму, в парках высажен вот розмарин, и он как вот кустарником растет вот такими огромными кустами. Вот я уже, видите, секатор, такой вот размер. Также нарежу лаврушки, у меня уже закончилось. Вот такой у нас лавровый куст, уже как дерево. Это настоящая лаврушка, приправа, которая часто покупают уже в сушеном состоянии в пакетиках. Вот. У нас свой. В сегодняшнем видео я вам покажу начало распусков, свежие цветочки. Затем покажу буквально небольшой сюжет, несколько минуток, как орхидеи чувствуют себя у мамы, на каком этапе цветения. И рубрика «Незабытая старая». Всем понравилось. Покажу, какие орхидейки уже нас порадовали своим цветением. В конце видео по традиции я вам покажу небольшой сюжет, где будет море, горы, прекрасная панорама долины. Мы ездили на экскурсию в Феодосию, и оттуда я привезла эти замечательные кадры. Так что досмотрите до конца. А перед вами был вот орхидейка Дракарис, я вам уже ее показывала. Продолжает свое цветение. Вот такой шикарный биглип. А сегодня утром я при осмотре своих орхидей увидела вот это чудо. Это Тайсука Анна номер 1. Вы уже видите, что это бабочка. Дело в том, что она у меня уже 2 раза цвела стандартом. Покупала как бабочкой, а процвела стандартом. И я тогда купила еще одну, которая процвела с 1-го раза бабочкой. В процессе роста цветоноса я даже и не рассматривала бутоны на предмет бугорков, пилоричности. Ну, знаешь, что стандарт. И вот сегодня, представьте, как она меня поразила. И я даже чуть-чуть открыла этот бутончик, там тоже есть защипы. Я вам приблизила поближе, чтобы рассмотреть вот пенечек от старого цветоноса, затем над ним вот цветонос прошлого года, и вот слева новый цветонос, который вот сейчас распускается. Видно, что это уже взрослое растение, она мне с 23-го года. И я уже по опыту других орхолюбителей слышала, что может быть орхидея с пилоричностью процвести с одной стороны пилоричной формы, а с другой стороны стандартом. Так у меня и чудит орхидейка Спанч Боб. У нее тоже бабочка. Была куплена как бабочкой, но с другой стороны она цветет стандартом. Есть у меня Тайсука Анна 2, она с цветоносом. Она еще молоденькая, она уже цвела в том году бабочкой сразу. Посмотрим, как она сегодня, ну не сегодня, а в этом сезоне процветет. А эта красотка будет радовать меня бабочкой. У нее очень длинный такой цветонос. Она вообще красивая в стандарте. Ну вот, будет очень хорошо смотреться. Вот, биглипаба, Тайсука Анна. Шикарно. Следующая орхидея Микки Шоколад
518. Сразу скажу, что это орхидея с вариабельностью цветения. И я ее покупала по картинке ну, шоколадной, где шоколадный окрас. Но потом, когда она мне распустилась вот темная, уже стала появляться у продавцов информация о том, что у нее вариабельность цветения. Поэтому, когда она вот стала распускаться темной, меня это несколько разочаровало. Вырастила я ее из размера 2,5. Это азиатская орхидея. Были у нее проблемы с листьями. Они у нее стали покрываться вот такими пятнами. Ну, как покрываться, проявляться, такая пятнистость желтая. Я тогда вам даже показывала на канале, обрабатывала раствором Абиго Пик, медсодержащий. Ну, вроде, знаете, помогло, потому что последующие 3 листа у нее нет таких вот явных проблем с листьями. Как я разводила? Я разводила на глаз. Ее там немножко же надо смочить, ватный диск, поэтому я в ложечку столовую водички, буквально пару капель Абиго Пик, развела, смочила диск и протерла орхидею. Это уже 3-е цветение орхидеи. Цвела она всегда вот темной вариации 3 месяца. То есть 1 раз в год цветет с зимним цветением продолжительностью 3 месяца. Маловато, конечно, но даже в этом году, посмотрите, видите, 1 цветочек отсушился, потому что я обратила внимание, он, видите, 1 лепесток был с мутацией, вот какой-то дефектный, и орхидея очень часто эти цветы сбрасывает, которые вот такие вот уродцы генетические. Поэтому мы с вами тоже сейчас его отрежем, чтобы не портил нам картинку. Вот видите. Со временем разочарование прошло, потому что оказался цветок шикарным. Во-первых, это крупноцвет до 10 сантиметров имеет диаметр. Очень бархатная структура лепестков. Посмотрите, как он переливается на свету. Какая у него глубина. Вот эти все изгибы бархатные. И на контрасте белая губа. Посажен он уже где-то в июле, 1,5 года. Год и 5 месяцев в июле 2024 года. Посажен он в закрытую систему. Фитиль. Горшок 2,2. Да, 2,2 или около 2 литров. Вот. Развивается хорошо. Следующая орхидея. Это совершенно уникальное растение. Как вы видите, это белый, совершенно белый биглип. Название точно я не знаю. Это голландская орхидея. Покупала цветущей в сентябре 2020 года. То есть она уже у меня 5 лет. На 2 цветоноса тогда орхидейка процвела, распустила все бутончики и цвела долго. Уникальная она в первую очередь по своей розетке. Посмотрите, какая это уже елка. Листья у нее длинные, узкие, какие-то бандоподобные. И когда она у меня стала расти, друг за другом выбрасывать листья еще вот года 3 назад,
Я думала, что выйдет цветонос из точки роста, и на этом все закончится. Но нет, она вот так и продолжает свой рост. Год назад я ее посадила в двойной горшок. Эта орхидея обожает воду, пьет быстро, охотно. Вы скажете, омолодить, согласна, но пока у нее, я уже думала над этим, но у нее очень мало воздушных корней. И хочется как-то цветения, да, мы знаем, омоложенная орхидея не так пышно цветет. И эта орхидея дает на цветоносах детки. Детка сейчас у мамы уже цветет. Причем, когда она дала детку, детка росла. И я вам, помните, показывала даже давно уже, как бутоньерка. То есть эта детка цветет на мамке. Даже в малом возрасте. То есть еще без корней, но уже с цветами. Эта орхидея имеет некрупные цветочки, 6,5 сантиметров, но очень красивой формы, совершенно чисто белая. Такой у нее, я бы сказала, мультифлорный тип цветения, не в плане разветвления цветоносов, а в плане, что она охотно, вот этот цветонос первый пошел из почки, она цветет, как правило, на 3 цветоноса, то есть из каждой из почки на старого цветоноса, вот в том цветении было 2 из почки, 1 новый. Сейчас вот этот из почки и 2 новых цветоноса. Смотрите, какие веточки богатые будут. И что хорошо, что она цветет, доращивает и цветет до 6 месяцев. Уникальная, конечно, красотка. Лепесточки у нее нежные-нежные, как вот мотылечки такие. Хочу вам презентовать еще одну орхидейку, беленькую. Почему их поставила рядом? Потому что размер цветочка у них одинаковый, 6,5 сантиметров, но отличается по форме. Это орхидейка предыдущая остренькие, смотрите, у нее. А здесь все углы у нее закругленные. Имеет форму такой чашечки, блюдца. Вот такие разные у нас орхидеи. Это молодая орхидейка у меня в коллекции. Куплена в 2024 году. У нее есть название Charming Snow 0410. Покупала я ее уже с цветоносиком, цветущую, на 9 цветочков. Чувствуется, что орхидея любитель поцвести, потому что уже в таком юном возрасте у нее, смотрите, сейчас 2 цветоноса. Вот у малышки. Очень нежная, красивая, вот так смотрится очаровательно. Цветочки не длинные выпустила. Все компактно, аккуратно, эстетично. Вот такая красота. Обе орхидеи по-своему красивые. Чарующий снег переводится. Charming Snow. Очаровательный снег, чарующий снег. Белоснежные орхидеи, конечно, разбавляют нашу коллекцию пестрых, ярких оттенков. И всегда, я думаю, всегда будет в моде. Потому что это красиво, это очень эффектно смотрится. Белая орхидея — это всегда нарядно, празднично. А еще я вам все забываю сказать хорошую новость. Помните, Ангелина упала орхидея и сломала цветонос уже с бутонами.
Так вот, как и многие меня успокоили тогда в комментариях, спасибо большое, что она из почки выпустит, скорее всего, цветонос, так и произошло. А вот, смотрите, вот поломанный цветонос, и она из первой почки выпустила вот такую веточку. Так что я уже ее не трогаю, переставила в другое место, где она в покое, не на стойке. И вот смотрите, даже клопик ее охраняет. Клопы заносятся в комнату с бельем. Вот на улице сохнет белье, а они любители полетать, присесть. Ну вот южане знают этих клопов-вонючек. Особенно мне не нравится, когда начинают гоняться за ним коты, прыгать по стенкам. Ну вот ловим и выпускаем снова на улицу. Немножко вам презентую орхидейки, цветоносы. Смотрите, вся красота впереди. Вот только, видите, паучок стал распускаться. Вот у нее 2 цветоноса. И редала. Вот они все с цветоносиками стоят. И вот уже водопад, кристальная вода распускается. Сейчас развернула от лампы рояль смайл, королевская улыбка. Я пересадила эту орхидею. Конечно, не ожидаю, что она прям супер даст цветонос. Как она, помните, мы считали 11 или 10 цветков у нее было. Ну, сколько даст, все мои, как говорится. Это очень красивая орхидея под названием Амадоро. О, на конце. Это не желтая, а вот легатоподобная орхидея. У нее всегда не один цветонос. Она любит процвести из почки. И вот 2 новых цветоноса. Я ее также пересадила. Причем с цветоносами. Ну, как видите, не сильно она стрессанула. Продолжила рост цветоносов. И сейчас бутонизация. Вот уже расщелкивает свои бутончики. Также пересадила я вот Виктория Фонтана вот недавно. Вот уже такая громадина. Ну, вообще это крупная орхидея. Очень красивая. Цветы у нее, знаете, крупные. 12-14 сантиметров. Такой лист красивый. Но еще ни разу не цвела. Подросток. Такой крепыш. Жду. Стала распускаться мой розовый танцор, Pink Dancer, или Фейри еще название. Очень красивая крупноцветковая орхидея. Потом распустится, я вам покручу, покажу. И стала распускаться пульсация. Пульсация у меня взрослая. Вот видите, уже такая огромная розетка. Тем более я снимаю ее издалека. У нее много цветоносов. Она охотно будет почки на старых цветоносах. И вот, смотрите, уже какие ветки тоже повыбрасывала. И распускается. С этой стороны, что мне еще интересненькое? Это Black Face. Black Face. Вот такой цветонос. Красавец. Вот набухает уже. Арт Ново бабочка. Там цветонос попугайчика. Вот здесь прекрасный. Дорастил цветы. Это Мету Сан Кинг. Не ароматный, к сожалению, цветок. Ну, почему? Ну, к сожалению, почему? Потому что многие метушки ароматные. Покупала я его цветущим. Очень крупные цветы. До 8 сантиметров. Лаковые.
просто восковичок такой прям натуральный, красивый. Цвет очень глубокий, такое бордо с малиновым оттенком. Он всегда доращивает по 2, ну максимум 3 цветочка. К сожалению, дает не шикарные пышные каскады. Тыльная сторона очень красивая. И у него второй цветонос идет, также смотрю, будет 2 бутона. Имеет вот такую вот розетку. Крупные лопухастые листья. Посмотрите, моя ладонь вот полностью покрывает. И даже вот выступает лист за мою ширину моей ладони. Вот такой вот гигант, можно сказать, лист-гигант. И здесь очаровательная леди Маргарет. Это цветочек, я о ней расскажу в следующем видео. Еще один цветонос, второй она выпустила. Там еще только бутошки наливаются. Очень интересная орхидея, красивая, интересно. По-своему она, вот я же говорю, она шиллериана, это гибрид с шиллерианой, поэтому вы видите схожесть, да, и оттенка, и губы такой вот шиллериановская в краб, и в виде вазочки такой, кувшина. И у нее длиннющие цветоносы, и вот сейчас она, этот цветонос из почки. Также она ее выпускала несколько месяцев, гнала этот цветонос. Я уже там ее закрутила. Сейчас это так не покажу. Ну, в общем, потом я ее покажу в другом видео. Я уже крутила. И вот, наконец-то, появились бутоны. Начинает распускаться мой маракеш. Я его покупала. Было видео по Валберис. Цветущий. Видео я вам показывала. Дошла отлично ко мне орхидейка в одной из теплых окон зимних. И вот она все свои пробудила. Там дальше вот, вон, видите, тоже распускается. Пробудила все почечки на старых цветоносах. И повыпускала вот такие гроздочки своих тюльпанчиков. Очень мне нравится мой маракеш. Я вообще мечтаю о белом пилоре. А здесь вот практически, вот я когда его покупала, он не был так заполнен фиолетовым цветом. И мне это понравилось. И вот сейчас я также наблюдаю, что у него заполнение редкое. Хотя у него освещение хорошее, он стоит под лампой, вы видите. Но вот то, что я и хотела. Рубрика «Незабытая старая». Напоминаю вам о белой панде. Это уже 3-й раз дорастила и распустила орхидея свои цветочки. Вот такая красавица. Цветочек, обратите внимание, не 1-2, а сейчас цветет у нее 4 цветочка дорощен. Красавица. Дикий кот. Красавчик. Змеиная кожа. Вот так вот она сейчас смотрится. Шикарно. Сейчас я камеру отъеду, вам покажу. Вот так. Такая веселая у меня здесь палитра. Создает ее змеиная кожа. Обязательно в рубрике «Незабытая старая» надо показать вот орхидею спот леопард, бабочку. Вы видите, я уже не рассказывала, вот дорастила очередную порцию красоты. Как-то вот она по 2-3 цветочка, еще молодая орхидейка. Вот ее розеточка, вот эта вот. И она вот не дает много цветочков.
Но цветет очень долго. Все лето цвела. Сейчас уже осень закончилась, зима. А она вот дарит и дарит мне немножко, но цветы обалденные. И также, вот вы уже видели на верхней полочке у меня там маракеш, это материнское растение, а это я вам показывала детку. Детку, вот такой один цветочек без губы с мутацией. Также очень красивая, эффектная орхидея. Из незабытого, старого, это красавец, золотой мальчик, Лас-Вегас. Вы знаете, я его даже на свой страх и риск тогда и пересадила цветущим. И цветет эта орхидея ни почем, все ни почем. Продолжила цветение, он доращивает еще он бутончик нового цветоноса. Это новый цветонос, уже дорощенный. Нормально. Он, конечно, с ним надо аккуратно. Я, видите, его не заглубила в посадке. Шею оставила, промазала с Максимом, топсином на всякий случай. И не сильно заглубила. Вот опять куча у него корней воздушных. Надо пересадить. То есть с ним надо и осторожно, и в то же время, вы знаете, как кому повезет. Бывает, тут пропадает один, второй. У меня, слава богу, вот это у меня вторая попытка. Первая попытка у меня была 2 орхидеи. Помните, они продавались по 2 орхидеи в горшочке. Обе погибли. Этот Лас-Вегас я купила. Был 1 горшочке. И вот, слава богу, все хорошо. Живет и радует. Рядом орхидея желтый шоколад. Очень ароматная, с таким тонким цитрусово-цветочным ароматом. Вот доращивает свой цветоносик. Цветоносик длинный, красивый. Вот так. Начинает распускаться красавец Magic Art. Каждый цветок у него индивидуально окрашен. Губа просто космос. Вот так подвернул цветонос. Такой красивый. Эсме. 2 цветоноса. Только-только начинает свой распуск. Кожаная ароматная орхидейка. Вот у нее второй цветонос. А вот так уже распустился Сога-Викидан. Не трогаю его, чтобы цветы более-менее в одной. Ну, тут, видите, он на эту и на эту сторону распускается. Но хотя бы так, чтобы не сильно была несимметрия. А вот шампань прекрасно всегда укладывает свои цветы. Прекрасные каскады. Одна на другой цветочек. И вот уже боковинки стали лопаться. Орхидея Фронтера стала распускать один из своих цветоносов. Он боковиночку, правда, засушил один цветочек, но у нее, вот смотрите, еще сколько цветочков. И ответвление у нее получается, это засушивает на 2 верхних ответвлениях. А здесь вот вытянет 2 цветка, и плюс у нее еще один цветонос. Белонгчери орхидея стала распускать вот первый цветочек. Лего Фантастик. Вот она красавица. Как же она мне нравится. Просто уникальная орхидея по окраске. Такой вот неповторимой. Я вот не знаю другие орхидеи какие, которые похожи на нее расцветкой. Краб, понятно, есть вот похожие, схожие. А вот она уникальная. И форма цветочка, и губа очень красивая. У нее тоже, видите, цветонос с ответвлениями. И Джерайт стала распускаться. Вот такие вишенки.
Я снимаю против лампы, потом, когда уже будет более-менее полный распуск, я вам покажу в более близком картинке и расскажу о ней. А сейчас я вам предлагаю посмотреть, как дела обстоят у моей мамочки. Зрители, постоянные зрители меня спрашивают. Давно не показывала орхидею мамы. Дело в том, что они также у мамы стоят на бутонах. Вот пульсация стартовала раньше всех. Интересная у нее окраска, прямо молнии от центра к периферии рассекает цветочек. Очень мама любит вот белый биглип, который я вам показала. Это материнское растение. Это у мамы детка, на ней еще одна детка. Летний свет, очень долго цветущая орхидея. На дальнем плане орхидея кимоно, тюльпанчик. Перед вами всем известная орхидея дикий кот. Вы знаете, что она цветет очень долго. На заднем плане распускается бронзовый Будда. Рассаженные детки от пенька мы с мамой отсоединили. Это орхидея Pink Jaguar серии Дикая с двумя очаровательными цветоносами. Перед вами несостоявшаяся бабочка, маленький император. Маме нравится очаровательная конопатая орхидейка, малышка. Начал свой распуск орхидея Black Face, мукола. Также мы с мамой ее рассадили, была групповая посадка. И вот детка от моей белой орхидеи, уже полноценная цветущее растение. Начал свой распуск орхидеи Юкидан с ответвлением цветонос. И карибская мечта. Вот первый цветочек открылся, очень яркая, красивая орхидея. Будут 2 цветоноса цвести. А здесь, чтобы не запутаться, здесь не одна орхидея. А вот правее, я точно знаю, это Карина стоит. Здесь цветонос у мамы Клеопатры. Вот такая уже дамочка. Уже листья, посмотрите, розетка огромная. Перед вами биглип горячий поцелуй. Такой вредноватый биглип. Периодически отсушивает бутоны. И цветоносы орхидея Дурбан. В том году, помните, она процвела бабочкой, пилором. Вообще очень было необычно от нее увидеть, потому что она всегда была стандартная, покупалась как стандарт. Интересно, как будет в этом году. Пожалуй, с орхидеями мы на сегодня заканчиваем. Завершающая часть моего видео, я вам говорила об уголке замечательном Крыма. Приятного просмотра. Перед вами бухта города Феодосии, штормящее море. Очень красивое, очень величественное. Ветер северо-восточный, морж, волны. Полюбуйтесь, пожалуйста. Перед вами великолепное зрелище, панорама. Посмотрите, какая красота. Это все оттенки такого фиолетового, синего. Это пасмурное небо, вечер, море, горы,
облака, такая дымка фиолетово-голубая. Мы находимся на горе Коклюк. Это одно из самых романтичных мест рядом с Коктебелем. Туда ведет прекрасно асфальтированная дорога. Перед вами ротонда, звездопад воспоминаний. Панорама, которая открывается отсюда, завораживает. Я вот была в полном восторге. Выскочила из автобуса экскурсионного, и вот просто глаза не могли охватить эту красоту. Даже вот, видео не передает, друзья, то, что вот вы видите реально, вот эти 360 градусов, которые вы одновременно можете покрутиться, и перед вами будет этот пейзаж. Здесь вот внизу вы видите пересыхающее летом соленое озеро Бараколь, чуть дальше Коктебель и морской вот залив, видно море. На западе горный массив Карадага. И вот рядом вот гора Клементьево. Это колыбель отечественного планеризма с парашютным клубом «Пара Крым», который до сих пор популярна среди поклонников пара и дельтапланеризма у нас. А внизу вот перед вами, как по мне, лунный ландшафт. Посмотрите, какие холмы, вот это вот очертания. Прямо лунная поверхность. Замечательно. Я в полном восторге, под впечатлением была прямо несколько дней. Вот сейчас смотрю эти кадры. Вот Карадаг перед вами. Восхитительно. На этом буду заканчивать свое видео. Спасибо большое, что были со мной. Всем крепкого здоровья. Здоровья вашим растениям. Всего самого-самого доброго. До свидания, до новых встреч, до новых видео.